Привет, друзья! Сегодня у нас с вами горячие новости из Берлина, которые напрямую касаются будущего каждого, кто живет и работает в Германии. Федеральное правительство под руководством канцлера Фридриха Мерца утвердило основные параметры бюджета на 2027 год, и главный объект экономии уже обозначен – это пенсионная система. Министр финансов Ларс Клинбаль, СДПГ, Социал-демократическая партия Германии, представил план, согласно которому пенсионная касса недополучит около 4 миллиардов евро федеральных субсидий. Чтобы вы понимали масштаб, сейчас государство направляет в пенсионную систему более 100 миллиардов евро ежегодно, что составляет почти четверть всего госбюджета. Но вместо дальнейшего наращивания поддержки власти предлагают, чтобы пенсионное страхование в большей степени опиралось именно на собственные ресурсы. Почему это происходит именно сейчас? Давление на государственную казну существенно усилилось. В 2027 году Германия планирует привлечь новые заимствования на сумму более 110 миллиардов евро для финансирования армии и инфраструктуры. В этой расстановке приоритетов пенсионная тема постепенно отходит на второй план. И здесь интересный момент, о котором часто не упоминают. Эти миллиардные дотации направляются не напрямую на выплаты обычным пенсионерам по старости. Они покрывают так называемые нестраховые выплаты. Сюда входят уход за детьми, материнская пенсия и льготы для тех, кто выходит на пенсию досрочно. По закону такие расходы считаются, напомню, общей социальной задачей и финансируются именно через бюджет. Однако при сокращении бюджетных вливаний пенсионной системе, вероятно, придется в большей степени использовать взносы работающих для покрытия этих обязательств. Это решение уже вызвало резкую реакцию внутри самой пенсионной системы. Там предупреждают, подобный подход может привести к более быстрому росту взносов именно для работающих, чем предполагалось ранее. А финансовая подушка безопасности всей системы может сокращаться быстрее ожидаемого. Реакция сегодня со стороны немецкого пенсионного страхования не заставила себя ждать и была, мягко говоря, весьма резкой. Президент фонда Гундула Гросбах прямо заявила, бюджетные решения правительства Мерца могут сегодня стать отложенным риском для всей системы. По ее словам, если государство сократит финансирование, последствия, скорее всего, отразятся именно на гражданских через рост пенсионных взносов. Поэтому ситуация и без того напряженная, внутри системы уже давно указывают на проблему той социальной задачи, которые были переданы пенсионному фонду на протяжении многих лет, обходятся сегодня дороже, чем суммы, компенсируемые государством. Иными словами, разрыв существовал и раньше, а теперь речь идет именно о его дополнительном увеличении. Бывший глава объединения Франц Руланд представил конкретные расчеты. По его оценкам, такая экономия может привести к росту ставки взносов еще примерно на 0,2% пункта, то есть с нынешних 18,6 до около 18,8%. На первый взгляд незначительное изменение, но в масштабах-то всей страны мы-то с вами понимаем, это миллиарды евро дополнительной нагрузки на работающих. В краткосрочной перспективе система также сможет использовать накопленные резервы, однако важно понимать, речь идет о средствах, которые имеют ограниченный ресурс. Самое тревожное, что этот рост – лишь часть более широкой тенденции. Представитель правления Александр Гункель указывает на долгосрочное давление со стороны демографии. Независимо от текущих решений правительства, старение населения постепенно все-таки увеличивает нагрузку на систему. По его прогнозу, к 2028 году ставка может приблизиться даже к 19,8, а в 2029 году выйти на новый уровень – около аж 20%. Давайте переведем с вами это на язык вашего кошелька. Например, при зарплате в 3000 евро бруто
вы и ваш работодатель в сумме будете перечислять в пенсионной системе около 594 евро в месяц. Если же доход составляет 5000 евро, то отчисление приближается к 990 евро. Это существенная нагрузка на фонд оплаты труда, которая влияет на стоимость занятости в Германии. Сейчас внимание приковано именно к лету. Специальная экспертная комиссия, я вам напомню, должна предоставить предложение по реформе. Именно тогда станет понятнее, пойдет ли коалиция Фридриха Мерца на более глубокие изменения или все-таки продолжит корректировать систему через текущие механизмы. А сейчас я предлагаю нам с вами двигаться дальше, ведь пока чиновники спорят о миллиардах в бюджет, обычные жители страны пытаются понять, как дотянуть до конца месяца и не перегрузить свой бюджет на заправки. На самом деле сегодня ситуация на дорогах Германии остается напряженной. Многие люди остро реагируют на то, как правительство Мерца пытается, скажем так, помочь водителям. Жизнь в стране становится все дороже, вы видите, аренда жилья обновляет максимумы, чеки в супермаркетах с каждым днем растут, а поездка на заправку все чаще превращается в большую нагрузку для вашего кошелька. Берлин попытался снизить градус недовольства, введя это временное снижение налогов на бензин, но, как и предупреждали скептики, эффект от этой меры оказался ограниченным. В социальных сетях вы можете почитать, многие пользователи называют ее недостаточной. Люди пишут, что цены на табло АЗС изменились незначительно, а если и снизились на несколько центов, то на фоне общего роста цен эта разница почти не ощущается. Один из пользователей даже достаточно точно описал ситуацию: для одних экономия в 10 евро почти невидимая, а для других даже лишние 3 евро не решают проблему. В комментариях часто также звучит недовольство тем, что обсуждаемые меры не дают результатов в повседневной жизни. Многие отмечают, цитата, «В стране остаются вопросы с жильем, нагрузка на систему здравоохранения растет, пенсионные расходы вызывают дискуссии, а внимание сосредоточено на поддержке топлива». Особенно часто звучат предложения усилить инвестиции в общественный транспорт. То есть вместо временных мер по бензину часть граждан выступает за возвращение более доступного единого билета Deutschland Ticket, стоимость которого, вы знаете, выросла. Также обсуждается идея расширения удаленной работы, чтобы именно сократить необходимость ежедневных поездок. Даже всеобщий немецкий автомобильный клуб ADAC, который традиционно, вы знаете, представляет интересы водителей, отмечает, эффект поддержки на заправках пока остается ограниченным. Давайте посмотрим на сухие цифры, которые помогают понять эту ситуацию. В субботу, 2 мая, средняя цена на бензин марки Super E10 по стране зафиксировалась на отметке 2,3 евро за литр. По сравнению с концом апреля, я напомню, это снижение составило 12,3 цента. Дизельное топливо подешевело на 12,2 цента, то есть до 2,93 евро. Однако в крупнейшем автомобильном клубе ADAC считают, что эффект для водителей оказался слабее ожидаемого. Эксперты клуба сегодня указывают на важный момент. Мировые цены на нефть снижаются быстрее, то есть теоретически и цены на АЗС могли бы уменьшиться еще больше. При этом уже на следующее утро, в воскресенье 3 мая, после кратковременного снижения, цены вновь начали расти. В самом клубе такую динамику охарактеризовали как неблагоприятную для потребителей. Кстати, за ситуацией уже следит, хочу напомнить, Федеральное картельное ведомство. Его глава Андреас Мунт рекомендует водителям активнее использовать мобильные приложения для сравнения цен, поскольку разница между заправками может существенно отличаться. При этом представители отрасли топлива и энергии заявили, что снижение налоговой нагрузки должно отразиться на конечных ценах. Однако сейчас в жизни вы видите, эффект пока ограничен. Но у правительства свои планы. Канцлер Фридрих Мерц отметил, что текущие изменения на топливном рынке – это лишь часть более широких реформ. Министр финансов Ларс Клинбольд готовит проект пересмотра подоходного налога.
Логика заключается в том, чтобы увеличить чистые доходы работающих граждан, одновременно обсуждая более высокую нагрузку для наиболее обеспеченных групп. При этом канцлер допускает возможность повышения налогов для высоких доходов, но все-таки увязывает это с пересмотром так называемого налога солидарности, который действует со времен объединения страны. Глава канцелярии Торстен Фрай подчеркивает, что цель таких мер – это создать облегчение для граждан и поддержать экономическую активность. Правда, на сегодня судьба единого проездного Deutschland Ticket, я вам скажу, остается неопределенной. Сейчас его стоимость, напомню, составляет 63 евро в месяц, и вопрос возможного снижения цены пока остается открытым. Но вы знаете, пока одни автомобилисты сегодня пытаются найти какую-то логику в ценообразовании на заправках, другие столкнулись с неожиданными сложностями при попытке получить государственную поддержку на покупку электромобиля. Как выяснилось, на самом деле оформление этих выплат оказалось намного сложнее, чем ожидалось в начале. В Германии официально вступили в силу, напомню, новые программы экологических субсидий для покупателей электротранспорта. Правительство Мерца заявило о готовности выплачивать до 6000 евро, причем эта мера действует и на автомобили, приобретенные с начала этого года. Однако реализация этого проекта вызывает немало вопросов. Начну с того, что специализированный портал Федерального ведомства экономии, через который подаются заявки по сообщениям пользователей и заявителей, работает с перебоями. Его запуск планировался еще на 1 мая, но владельцам новых машин, как мы с вами видим, купивших их в январе, до сих пор остается лишь следить за обновлениями и ждать. Но самое важное кроется в условиях получения этих средств. Сумма в 6000 евро – это скорее исключение, чем правило. На нее могут рассчитывать лишь семьи с годовым доходом до 45 тысяч евро при наличии как минимум 2 детей. Если же ваши доходы выше или состав семьи иной, размер субсидий будет существенно ниже. Давайте разберем это на конкретном примере. Предположим, семейная пара без детей с общим доходом до 80 тысяч евро в год приобретает подключаемый гибрид. Государство ставит условия. Автомобиль должен иметь запас хода на электротяге не менее 80 километров. Если все требования соблюдены, такая семья может рассчитывать лишь на 1500 евро. Как видите, для большинства работающих граждан эта помощь оказывается в несколько раз скромнее, чем было заявлено в заголовках новостей. Во втором сценарии рассмотрим ситуацию одинокого человека с годовым доходом до 45 тысяч евро, который решил полностью перейти на электрическую тягу. За покупку полноценного электромобиля государство начисляет базовые 3000 евро. Далее вступает в силу социальная надбавка. То есть, если ваш доход ниже 60 тысяч, добавляйте еще 1000, а если он не дотягивает до 45 тысяч, еще одну. Таким образом, в данном случае можно рассчитывать на 5000 евро. Для одного человека это уже, кстати, весомая поддержка, которая может покрывать существенную часть его расходов на страховку или установку домашней зарядной станции. Третий пример касается семей. Предположим, пара с одним ребенком и общим доходом до 60 тысяч евро покупает электрокар. К базовым 3000 они получают бонус за доход в размере 1000 евро и еще 500 евро на ребенка. Итог 4500 евро. И здесь важно отметить, что детская надбавка ограничена. Ее выплачивают максимум на 2 детей. То есть предел по такой статье, как я сказал, составляет 1000 евро. Но сегодня многие автопроизводители активно используют собственные маркетинговые акции. Некоторые, кстати, бренды заявляют об удвоении государственной премии именно за счет дополнительных скидок. Однако здесь требуется внимательность. В ряде случаев цена автомобиля в рекламе указывается уже с учетом всех возможных вычетов, которые фактически еще не получены. Более того, самые доступные комплектации могут быть ограничены по наличию, поэтому изучение, скажем так, обратно от того же мелкого шрифта в контракте становится важным сегодня шагом.
Также стоит учитывать бюрократические нюансы. Получить экологический бонус в момент покупки невозможно. Процедура такова. Сначала вы регистрируете автомобиль в ведомстве по допуску транспортных средств и только после получения номеров подаете заявку. Учитывая, что профильный портал до сих пор, как я сказал, не запущен, в будущем возможен еще больший наплыв обращений, что может соответственно увеличить сроки обработки. И еще один важный правовой аспект. Субсидированный автомобиль запрещено продавать в течение 3 лет. Власти ввели этот минимальный срок владения, чтобы ограничить спекуляции на рынке. Государство предоставляет финансовую поддержку только при условии, что автомобиль действительно используется в долгосрочной перспективе, а не приобретается с целью быстрой перепродажи. Между тем, пока власти цифровизируют субсидии на электромобили, в Германии развернулась нешуточная такая себе борьба за право платить по старинке, то есть звонкой монетой и бумажными купюрами. Вопрос сохранения наличных денег в Германии постепенно выходит за рамки бытовых привычек и все чаще обсуждается как вопрос именно финансовой свободы граждан. Профессор Кристиан Вальдхоф из Берлинского университета имени Гумбольдта представил экспертное заключение, которое уже называют манифестом финансовой свободы. По заказу Федеральной ассоциации денежных и ценностных услуг БДГВ ученый пришел к выводу: любые чрезмерные какие-либо ограничения обращения наличных могут затрагивать базовые принципы свободы граждан. Аргументация здесь фундаментальная. Право выбора способа оплаты – это на самом деле часть свободы договора. Главное преимущество банкнот заключается и в том, что они не оставляют цифровых следов. В условиях расширяющейся цифровизации наличные остаются единственным тем платежным средством, обеспечивающим максимальную приватность. Эксперт также подчеркивает право на информационное самоопределение, устанавливает важные правовые такие границы для возможного принудительного перехода к полностью безналичным расчетам. Но дело не только в приватности. В заключении Вальдхофа наличные деньги классифицируются как часть критической инфраструктуры. Да, именно так. Таким образом, без устойчивой системы оборота купюр государство может столкнуться с серьезными трудностями в случае масштабных, например, сбоев, хакерских атак или отключения электроэнергии. Только именно живые деньги, по мнению экспертов, способны обеспечить дополнительную устойчивость в условиях кризиса. Германия здесь не одинока в своих, кстати, опасениях. Хочу вам сказать, что если Швейцария уже закрепила юридическое равенство бумажных и электронных денег, то Швеция сегодня служит наглядным примером страны, где быстрый отказ от наличных привел к пересмотру подходов. Теперь там, на государственном уровне, обсуждают меры, направленные на сохранение физического оборота денег. Для немецкого же общества, которое традиционно, вы знаете, дорожит правом на анонимный кошелек, этот опыт стал важным сигналом для дискуссии. Заместитель главы Федеральной ассоциации БДГВ Ханс-Йорг Кисам, комментируя результаты исследования, выразился достаточно прямо. Эксперты лишь подтвердили то, о чем бизнес и граждане говорили годами. Наличные на самом деле это гарант того, что любой человек, независимо от его технических навыков или, например, наличия смартфона, может полноценно участвовать в экономической жизни общества. Позиция ассоциации сейчас звучит как настойчивый такой сигнал правительству Мерца. Государству предлагается все-таки сохранить нейтралитет способов оплаты. Логика тоже простая. Если власти требуют от бизнеса принимать карты и развивать безналичные расчеты, то в ответ должна сохраняться и возможность приема наличных. Недопустимо, чтобы в современной Германии на дверях кафе или магазина появлялись таблички «Только карты», фактически которые ограничивают выбор части клиентов. Интересно еще то, что в этом вопросе на стороне простых граждан внезапно, кстати, оказался Европейский центральный банк. В главном финансовом институте Европы официально заявляют, их цель – обеспечить, чтобы наличные принимались повсеместно, охотно и без лишних препятствий. Также ЕЦБ настаивает на максимальной свободе выбора для потребителя. Банкиры во Франкфурте подчеркивают важный социальный аспект.
Если же наличные постепенно исчезнут из оборота, первыми пострадают наиболее уязвимые слои населения, то есть это люди старшего поколения и те, кто по разным причинам ограничен в доступе к электронным банковским инструментам. Для них монеты и купюры остаются ключевым способом сохранить финансовую независимость. Кстати, более того, Европейский центральный банк ЕЦБ рассматривает наличные как важнейшее средство сбережения. Да, в условиях нестабильной банковской системы или даже отрицательных ставок физические деньги дома остаются одним из последних доступных способов хранения накоплений, которые невозможно отключить одной кнопкой в банковском приложении. Но у меня и это еще не все. Я хочу затронуть тему, которая касается каждого владельца автомобиля в Германии, от того, как ваша машина выглядит сзади, до новых требований к ее техническому состоянию. Когда же речь сегодня заходит о безопасности на дорогах, мы привыкли обращать внимание на светофоры, дорожные камеры или бесконечные пробки. Но редко задумываемся о технической начинке собственного автомобиля. Однако с лета 2026 года ситуация постепенно изменится. Согласно новым директивам Евросоюза, все новые транспортные средства должны быть оснащены адаптивными стоп-сигналами. То, что на первый взгляд кажется лишь дизайнерской деталью, на деле направлено именно на повышение безопасности в критических ситуациях. Эти нововведения являются частью более масштабной программы по внедрению общеевропейских стандартов безопасности. Логика Брюсселя такая. Сначала новые требования предъявляются к моделям, проходящим сертификацию, а затем ко всем новым машинам, поступающим в продажу на территории Европейского Союза. Главная цель – это снизить риск наезда сзади при резком торможении, что является одной из самых частых причин аварий на автобанах. Параллельно с этим Евросоюз готовит еще один шаг в сторону ужесточения правил технического осмотра, более известного в Германии как TÜV, для автомобилей старше 10 лет. Власти считают, что старый автопарк требует более внимательного контроля, что может привести к дополнительным расходам для владельцев подержанных машин. Суть же адаптивной системы стоп-сигналов заключается в том, что при экстренном торможении фонари не только загораются, а именно начинают интенсивно мигать или активируют дополнительные секции. Это дает водителю, идущему сзади машины, те самые драгоценные доли секунды, которые позволяют избежать столкновения. В Германии, где скорости на дорогах остаются, вы знаете, высокими, такие меры выглядят логичными. Но у многих водителей уже возникают вопросы о стоимости обслуживания и надежности электроники. Основная задача этого нововведения – сигнализировать именно о резком экстренном торможении. Если обычные стоп-сигналы просто светятся, то новая система в зависимости от модели автомобиля может выглядеть как интенсивное, быстрое такое мигание или мгновенная активация секции повышенной яркости. По сути, машина сама подает дополнительный визуальный сигнал едущим сзади водителям, предупреждая о внезапном изменении ситуации на дороге. Технически это продумано на сегодня до мелочей. Как только автомобиль полностью остановится после такого маневра, система автоматически включит аварийную световую сигнализацию. При этом стоп-сигналы продолжают гореть. Такая четкая, нестандартная световая картинка призвана снизить эффект привыкания к сигналам и уменьшить риск столкновения, что особенно важно для немецких автобанов, где высокие скорости не прощают ошибок. Интересно, что Евросоюз в этом вопросе проявил и гибкость. Выбор конкретной технологии и программного обеспечения остается на усмотрение автопроизводителей. То есть закон определяет лишь итоговый результат, а функция должна срабатывать автоматически при достижении определенного усилия на педаль тормоза или при активации системы экстренного торможения. Для многих водителей в Германии это означает, что электроника в их будущих машинах станет еще сложнее, а требования к исправности светового оборудования на техническом осмотре более строгим. Сравнивая это с нынешними стандартами, могу сказать, что автомобиль окончательно перестает быть пассивным участником движения и начинает активнее взаимодействовать с другими водителями с помощью световых сигналов.
Многим из вас уже, наверное, знаком этот визуальный эффект, когда автомобиль впереди резко тормозит, его стоп-сигналы или та же аварийка начинает интенсивно мерцать. Исследования подтверждают, что такая яркая пульсация света помогает водителю сзади среагировать на доли секунды быстрее, что в критический момент может, соответственно, снизить риск столкновения. С июля 2026 года эта технология из категории дополнительных опций переходит в разряд обязательного стандарта для всех новых машин. От компактных городских малолитражек до тяжелых внедорожников. Цель Брюсселя прозрачна. Любой участник движения сегодня должен быстрее различать разницу между плавным замедлением и аварийной ситуацией. Германия здесь тоже идет в ногу с общеевропейским трендом на повышение видимости транспорта. Например, в Испании уже ввели обязательное использование переносных аварийных маячков V16, которые заменяют привычные треугольники при поломке на дорогах. Что касается владельцев подержанных машин, то здесь можно выдохнуть. Закон не имеет обратной силы, то есть новые правила затрагивают только те легковые и легковые коммерческие автомобили, которые проходят первичную регистрацию, начиная с 7 июля 2026 года. Если ваша машина была зарегистрирована до этой даты, дополнительных технических доработок или переоборудования не потребуется. Интересно, что эти световые сигналы лишь часть большого пакета требований. В тот же период вступает в силу целый список правил по защите пешеходов и велосипедистов. Новые автомобили становятся более умнее благодаря продвинутым системам автоматического экстренного торможения, которые способны распознавать препятствия в слепых зонах. Это должно способствовать снижению аварийности в городских условиях. Однако на фоне обсуждения таких мер по безопасности появилась еще инициатива, которая вызвала широкий отклик среди немецких водителей. Клуб ADAC, который десятилетиями защищал интересы автовладельца, предложил рассмотреть возможность повышения цен на бензин и дизельное топливо. Логика клуба заключается в том, чтобы через экономические стимулы усилить переход к электромобилям. С середины 2026 года все новые автомобили в Евросоюзе превращаются в настоящие компьютеры на колесах с целым набором обязательных защитных систем. Теперь это явление не только дорогой опцией для премиум-класса, а также, как мы с вами видим, является базовым стандартом безопасности. В арсенале каждой машины появится система удержания полосы, которая сама может корректировать положение автомобиля, если водитель отвлекся. За состоянием водителя будет также следить датчик контроля усталости, а интеллектуальный помощник по контролю скорости начнет автоматически ограничивать тягу двигателя при превышении лимитов. Кроме того, вводится обязательная подготовка под установку алкозамка для блокировки запуска двигателя. Но самое резонансное новшество – это обязательный регистратор данных, своего рода тот же черный ящик. В случае серьезного ДТП он фиксирует ключевые параметры от скорости до угла поворота руля, что может использоваться страховыми компаниями и полицией при разборе обстоятельств. Параллельно с этим Европейский Союз планирует упростить и ускорить процедуру получения водительского удостоверения, чтобы быстрее адаптировать водителей к новым технологиям. Главная задача для нас сейчас – это привыкнуть к новым, скажем так, визуальным сигналам. Если вы увидите непривычное интенсивное мигание автомобиля впереди, не стоит сразу тревожиться. Это может быть однозначный сигнал об экстренной ситуации. В такой момент можно увеличить дистанцию и быть готовым к маневру. В долгосрочной перспективе такие меры помогут снизить количество тяжелых аварий, превращаясь из технической поправки в законе в тот реальный инструмент повышения безопасности на дорогах. Важно помнить, что в Германии стабильность ваших прав и выплат во многом зависит именно от вашей осведомленности и своевременного взаимодействия с ведомствами, будь то пенсионные субсидии, топливные льготы или новые стандарты безопасности вашего автомобиля. Сегодня корректно оформленные документы и знание актуальных законов помогают избежать задержек и финансовых потерь. Спасибо за просмотр.